Когда кашели, у кого-то постоянные кашели, еще можно попробовать это точка вот в луке. Вот смотри, вот первая палец, вот этой части, вот здесь кости, вот в середине, вот здесь есть точка. Можно попробовать массаж делать. Особенно для ребенка, для детей это хорошо помогает. Вот особенно из-за того, что поел вот холодные пищи или напиток или это перекушал, много кушал сыда, вот это из-за этого вот кашель начинается. Тогда почаще вот массаж делать. Каждый раз где-то минут 5 достаточно. Вот левое и правое, попробуйте. Это будет очень эффективно и быстро это вылечить. Конечно, вот если добавить айджу, вот это будет отлично, будет еще надежно. А если взрослые, это уже не очень помогает, это уже нужно вот айджу. А если ребенка, у них болезнь не так серьезная, поэтому можно через это массаж тоже помочь хорошо. А если взрослые, желательно через айджу.